благодарность за свои чуткие дела великие благословенные Господь, который которые ты делаешь в нашей жизни 一心念佛，句。 O

кто сокрушится и смирится. И перед тобой. Благослови, Господь. А мы благодарны Тебе, Отец и Сын, и Дух Святой. Аминь. Сейчас такие видения было показано. Было показано такие цветочек, а одуванчик был показан. И как такие, что ты дивишься на одуванчик, ну как бы, что Там милый, но ну, как бы ну, нема веса, да? как бы такие ну, вроде бы это чистота. Е, но ну, Бог говорит, что е, показывает как бы на семена, на дувачке, да, то есть на каждом том или є есть семена. І як представлясо його не це усього. Ну, Бого говорить, що в своєму вікня, тож він пошле свій вітер і якби о той теми, кому вона, тож воно набирається, да, того всього. І потім воно якби, ну, буде е, э, так, розвиватися, тож Господь буде так посилати, якби таке от. Так, де тут одуванчики? Ну, навіть, ну, ну я явно уже на одуванчику не, не, не похож, э? будячок, бурячок, хорошо. Э, давайте помолимся, чтобы мы были одуванчиками, да, такими легкими, которые семена Божьи несут. Самое главное, да? Господь, благодарны Тебе за даже в этом Господь. учишь наставляешь нас, Господь. Нас, Господь, чтобы мы дождались Твоего ветра в нашей жизни, чтобы эти семена хорошего, семена благословения, веры, Евангелия, любви, благодати, милости, послушания, благословения, эти семена святости, чистоты чтобы твоим ветром они подули, посеялись там, где надо. И только ты знаешь, куда это посеять, куда послать свой ветер. Научи нас, Господь, терпением мы ждать, не идти впереди тебя, не делать что-то своими силами, своим телом по плоте, или душевными силами. Научи трудиться духовно, ветром Святого Духа, силой Святого Духа. Научи, Господи, я, я, я знаю, Господь, молитвы матерей, отцов, бабушек, родных и близких, родителей, за детей своих. Это тоже семена, которые в свое время они будут посеяны, принесут плоды, да, чтобы эти молитвы наполнялись. благослови нас, Господь, исполняться этим молитвам, прости, что так мало молимся, Господи, сколько вот дуванчика этих штучек, очень-очень много, Господь, пусть у нас будет столько молитвы, Господи, сколько у вас дуванчика этих семечек, нет одуванчика с одним семечком или двумя семечками. да мы их десятки, может даже сто, я не знаю. Да чтобы у нас было столько много молитвы, Господь, за каждого, за нужды наши, за трудности, за проблему, Прости, Господь. Когда ты посылаешь свой ветер, у нас только одно семя вылетает или, или два. Их так мало. Лучше, чтобы было много семян молитвы в нашей жизни. Благодарю, чудный Бог, Отец и Сын и Дух Святой. Аминь. Садо је. Мир Ми прославити Господа. ибо Он достоин славы и любви нашей. Аминь. Дорогие друзья, я сегодня читаю Библию, начал обратно читаю на 2. Вы знаете, от я я до чего Иоанна там опять такие слова. И каждый знает эти слова, из и стих знает. 3.16, да? Это золотой стих, они все золотые для нас, да? Но этот самый главный, который Господь Бог говорит, я отдал сына своего для чего? Чтобы каждый верующий имел жизнь вечную. Каждый. Это касается ты, я и это все планеты. Понимаете? Вы не сказали, те, которые есть такой стих, те, которые приняли, дал вас выйти с Слава Богу. Но я сегодня даю эту картину распятия Иисуса Христа. Знаете, очень видно, знаете, очень много народов, которые ходили с ними. Да, и бачу, как він их любит, как він кормлю, як исцеляет, я їх благословляю, да, він с ними всегда ходил. А вот когда было распятие, да, ученики его бросили. Они разбежались так, как было сказано в Писании, дорогие друзья. Они разбежались, каждый из них. Потом они пришли. Мать Иисуса Христа пришла за ними. Да? Она плакала, она говорила, я ⁇ это твоя мать, жена ⁇ это твой сын. Да? Ну, здесь самое главное. Очень много народу, я дивився до і вони так почему они не делают чудеса, чтобы сняться из Христа. Очень много людей, от чудеса, он коли творил раньше, да, они бачили чудеса и стреления. А сейчас они говорили почему он себя не снимает с Христа? Почему эти чудеса он не показывает, понимаете? И здесь, дорогие друзья, я видел такая картина дальше, что Иисус Христос, да, его пили. Винець ему на голову надевали, да? да. он не кричал. До последнего. Даже на кресте, уже так были его. вот прямо да, не кричал от боли. Вы не кричал, вы не проклинал, да? Вы от боли кричал. А когда последнее время, сказал что сказать, свершилось. Свершилось, и для этого Иисус Христос пришел. Чтобы свершить это. Чтобы отдать себе в жертву заради меня, заради вас, дорогие друзья. Вы знаете, когда и Бог, когда Он сказал, идите научите все, все народы крестя во имя Отца и Сына и Святого. Идите, знаете, расскажите, знаете, в нашем сердце вот это семя, которое упало, оно не может погаснуть. Если мы не дадим ему волю, чтобы оно погасло, я не хочу идти на служение, я не хочу слухать пастыря, Я не хочу слухати брата, я не хочу слухати сестру. Я сам по собі, коли я захочу, тоді я прийду на служать. Понимаєте? Вот це зерно, которое упало в наше серце, воно не може гаснути. Воно треба розсвітати жити, так, так як Иисус Христос нам дал жив до неї служити, щоб Його народ каявся. Знаєте, дуже много народу. во грехе, я не знаю. На этой написано, там власть быть детьми тоже. Те, которые приняли его. Вот это самое главное. У нас эта власть есть, дорогие друзья. Я уже не могу туда пойти. Там совсем другая власть. Сатана, он ждет, чтобы я туда пошел. И он даст мне, он даст свою власть, греховную власть. Но Бог говорит, я дам тебе глаз и восстановлю Тебя. И чем, чтобы Ты был моим. И потом я в царстве своего сына. Заради Тебя, ради каждого из вас. Чтобы вы имели спасение. Знаете, я надеялся на разбойника. от этого а другой сказал, что помни меня, твоего царства. Иисус подавился на него, ныне же ты будешь со мной в раю. Вот это Иисус и нам сказал, дорогие друзья. Оно касается каждого из нас сегодня, что мы должны быть с Ним в раю. Мы оставили этот мир. Уже нам возврата нету, дорогие друзья. А я немножко, ну я чуть ну я сегодня буду. Ну, никто не бачит, никто не знает. Что это будет? Знаете, а Бог я говорю, осветится а сердце ваше чистым сердцем, что Бога царя, дорогие друзья. А вот этот стакан уже лучше. Этот свет уже лучше. Сегодня стакан, завтра да, два, завтра три. А потом вот это зерно все гаснет и гаснет. Вот это Слово Божье, которое мы приняли от Господа. Вот эту любовь, которую Бог дал. Вы понимаете, я даю ту картину, И вот эта любовь у розах, вот этого артиста, да? Ну, такая любовь была. Господи, вот это же артист. Вид снимается в этом роли, да? Но такая любовь, что що... я довелся от начала до конца моей любите. А какая у Иисуса Христа была любовь? У артиста? А у Иисуса Христа. А у Господа, дорогие друзья, вот дивіться. Ты как вот любовь в нас, так собственно сына, заради меня, да, заради каждого из нас. И такой терпение иметь, что когда его били, когда распинали, когда на него плевали, да, а он терпел. Кто это сможет? Только Господь, Бог наш, который дал нам эту власть, дорогие друзья, мы без него. Ничто на этой земле. Эти люди, которые не знают Бога, они не знают, что это такое. Они знают сегодняшний день прожить слава Богу. А что в дальнейшем в жизни, какая будет, он не знает. Знает. Своровал, сказал, о, да хорошо, никто что не знает, никто что не бачит. Знаете, а то, что все плачет. Каждый из нас, когда стоят перед Господом, не давать отчет как я жил на этой земле. Как мне было хорошо или плохо. Как мне в мире было хорошо или с Господом. Знаете, я себе такая взял, что мне с Господом лучше. Знаете, когда я был в мире, постоянно споры, постоянно пьянки, убегать от ментов, ну, от милиции, Обігати, ховатися, обратно, от забули, все, за нами не бігали, прибігали додому. А брат нам те саме Ми не становлялися. Ми не могли якщо з одного вийшли, в дух попадали, понимаєте? Почало третє, четверте, і всю життю це поки що не краснувся Ісуса Христос. Ісус не подивився. на мои дела, которые я роблю, не просто у меня. Я сказал, я прощаю тебя, Сын. Иди со мной. Знаете, и когда человек идет за Иисусом Христовый, мы впереди Иисусом, а за ним мы все время будем с ним. И вот эти суета, которые будут, которые все, это война, это все пройдет. Иисусом мы все пройдем, дорогие друзья. Если мы там... Ісуса Христа, все. Діло тут же, як тут. Він начне нас пивати. Знаєте, як тут, как і є, отак от і він нас буде півати. Разве буде послати нам. Пока місь нас не уничтожить. Когда Он не ставляє, то душа наша куда попадает. Вот это уже нам, знаєте, як правило за полом і общається, повістя, собрати на войні. и говорит, назад До дороги нема. Мені дороги нема назад. Знаете, я думаю, что Действительно, и мені нема дороги. Если я с Иисусом Христом, я тоже держаться из Иисуса Христа. Пусть нас Господь Бог благословит, дорогие друзья. И каждый из нас должен подумать, что с моей душой. Знаете, плод наша, плод наша, да? Мы все время и одеваем, и ухаживаем, и укольчиваем, и таблетки а для души бывает два, 3 дня читать. что надо сегодня все читать. Понимаете, это не так. читать, ты кормишь душу, душу свою, которую Господь Бог. Кормите душу вашу, молитесь за нее. Она тоже хочет молиться. Вы знаете, это всегда на плод молится, Боже благослови мою плод. Вона болить, вона так, а душа не болить. Душа може болить, дорогі друзі. Іноді, знаєте, такі фільми йдуть, що я сам тікаю на тим. От ця серія одна, втора боже, говорить одне. А, а чого це готова? Я тікаю. Я виключаю, я тікаю, я находю нові канали, вірусі, я сідаю, молюся, робіт і там проповедують я. За ними, знаєте, і так ми починаємо харки плоть. Ну, пло э, душу свою. Ну, плоть наша хоче зовсім другого. Там той серіал, там ідеї. Переключи туди, переключи. Знаєте, ні, я хочу до конца побачити, що Ісусом, як Ісусом, що він нам говорив, що він нам обіцяв. оці много. Знаєте, я дивлюся, браття, виходьте вже ви пожилі, Боже, там вони читають от корення. То, що буде, і то, що є. В Открові все написано. Я говорю, Господі, оці працює, де пожалів, навіть Богу, говорить з них. Вони знають все. І вони не сторони тікають, приходить. Вони на одному месімо. Мені Бог дає до конця своєї жизни, щоб я проповідав слово Богу. У Бога, знаете, не написано, что Бога был отпуск. От отпуск. Что Бог дал бы нам отпуск. Нет. Бога не говорит, что так на отпуск. Вот сегодня Коля, ты пойдешь в отпуск сегодняшнего дня. А я вот тут как тут. А ты вот тут, тут я посылаю. А Бог говорит, бодрствуйте. Бодрствуйте. И Всегда хотите на служение, дорогие. Вот я сегодня, бывает, что сегодня я там, да, думаю, побыстрее, ты на знаете. Побыстрее, побыстрее. Ну, а моя дружина говорит мне, Коля, я так соскучилась на за служение. Я говорю, Оксаночка, давай так, Оксана, а мне это надо, то я обещала, я это спешу. И от того начинается, знаете, деньги. Деньги заработать, деньги и деньги. Знаєте, это друг вы тебе гроші захочете. Ну, щоб не на було надо, ці гроші. А вот все время ей даете, і даете, і даете, і даете. Спасибо Богу, конечно. це для Бога. А для души. Вот что, Богу, думайте о вашей душі. Амінь. Извините меня, если я буду обвинуть, а я Бог благословит. Я прошу прощения. Может, неділю назад, я з Алексієм там трохи поблизу. Ну, він її Сашу обидав, і Катю, Бослав, той же самий день. Ну, я йому сказав, брат, если я ти брат чи не брат, я побачив, що ти обіжаєш поводити з наших церквів, учі не приходять. Я кажу, я не смог зміниться, лучі не приходять. Привез церкви. Пожалуйста. Я заработав сьогодні бутилку водки і прийшов до тебе забрати свою бутылку водки. Ти прийшов, говориш, я з тобою ти уходив. А чого ти? Ось. Ну я твої жінки сказав, бутилку водички, сядем, пок'єм. А ти думаєш, що водки тобі дав? Ну, я все одно тоблюся тягово. Я все одно доблюся, що ти мені дався бутилку водки. Чоловік без Господа. Чоловік не знає, що це таке милость, що це таке любов, що це таке гремка. Він слава Господу. Ну, там не читає діти. Він совсім не знає, що це таке благодать Боже. Щось таке спасе, щось таке дітчо, когда рішить проти отца Небесного. Пусть нам Бог благословить, і звиніть мене. Ой, давайте ми помолимося. умолиться. Хай нам Бог благословит и створит дальнейшее во имя Иисуса. О, Христос Небесный Господи Боже, я прошу Тебя, Господь, благослови меня, Господь, для Твоего народа, Господи Боже, благослови каждого из нас, Господи, во имя Иисуса, Господи, коснись от каждого на сердца, Господи, ибо Ты дал мне жизнь, ибо Ты дал мне выпечет Твоим, Господи, ибо Ты дал мне власть своим, Господи. Во имя Иисуса, Господи, коснись, коснись каждого из нас, Господи. Я благодарен Тебе, Господи, что Ты работаешь в нашем сердце, Господи, что Ты взываешь ко мне, Господь, и даешь ко мне, Господи, даешь нам силы Духа Твоего, Господи, благослови каждого брата, каждого сестру, Господи. Ты знаешь их в сердце, Господи, Ты знаешь и не ошибки, Господи, удали во имя Иисуса, Господи. Я прошу Тебя, Господи, мы взываем Тебе, Твоя Царьков, Господи. Я прошу Тебя, Господь, за Колю, Господь, за Андрея, Господь, благослови, поставь руку, Господь, помощи, Господь. Кто разговаривает, Господь, про Тебя, Господь, Боже. Кто жертвует, Господь, что мы молились за Него, Господи. Благослови, поставь преграду, Господь. Во имя Иисуса, они а в Твоих руках, Господи. А нам, Господь, благослови, Томейше, что мы молились, Господь такого мир, Господь, в нашем сердце. А тебе да будет честь, слава и хвала. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Это заспеваем наш Словом. Люблю, есть да. что я люблю. Господь твой дом. <связано> люблю, Господь твой дом. Чертов любви. oh I'm going to go to the благословит Господь. Вспоминать молитву всегда. Господи, всегда нести труд и крест сердей, когда надо. Не уходи, с верными тебе, с верными среди служений, Господь. Помоги нам не отходить от церкви Твоей. Помоги нам, Господи, не уходить от служений, но всегда любить общение, не убегать от